На каком же акценте говорит Марго Робби в фильме «Барби»? You know, things that are physically there, but then also decal, because again, playing into the world of... Правильный ответ – на австралийском. Чем же он отличается от американского и британского? Конечно же, разные есть интонации и ритмы. И, во-первых, там очень много нейтральных гласных, соответственно, они произносятся ближе к центру рта. И второе, в австралийском осуществлены дифтонги, соответственно, например, слово time вы можете услышать как time. Было полезно? Ставь лайк и подписывайся.